Я это делаю, по-моему, впервые вот так. Не помню, наизусть, простите. Я знаю, мы наверняка с тобой расстанемся. Так просто, без мотовства и без погоста, расстанемся. Ну а пока люби меня за то, что я, а не другой. За то, что бледный и худой рассеянно распахнут дням. За то, что глуп не по годам, за то, что преданность как бич. Ее бы вымочи подстричь. Во мне рожденная тобой рычит, как пес сторожевой. За то, что все к твоим ногам. Могу и больше, но не дам. Не унесешь, боюсь, устанешь. В углу тряпьем лежать оставишь. За жемчуг слов в моих зубах. За звон на разорванных рубах. Во время танцев рук во тьме. За то, что не был на войне. За то, что ты во мне. За то, что ты мне навсегда. За горечь нет и хрупость да. Квадраты комнат растянулись в круг монотонности годов. Вокзал, перрон не обернулась. Ты хочешь новых городов? Я знаю, мы наверняка с тобою встретимся. Так просто, без рукожатия и тоста. Встретимся. Ну а пока я жду тебя. Однако правительские получились стихи. Помните, была эпопея с сосулями? Да. Это тоже вот, зима была очень снежная и сосулистая. А это 99-й год, да? Ничего не изменилось. Прозрачная угроза с сотнями штуков свисает с кромки крыш. А на балконах хрусталем сверкают домские органы. Весна и их не пощадит, растопит ноты на асфальт, подарит птицам, а я опять пойду гулять пешком и полной грудью вдоха с собой унесу прекрасные минуты. Не хлопайте, я просто вот, то, что глаз остановится, немножко полистаю, почитаю вам, ладно? Ей-богу, делаю это впервые, кошмар какой. На берегу озера в аромате июньских трав, когда солнце нехотя садилось за горизонт, мы дали отдых своим скакунам. Время охотится на наши минуты. Мы ждем разлуки, как ждут наводнения и наступления холодов. Печальней и задумчивей становишься ты, молчаливее я, крепче объятия. Мы будем сокращать время ожидания встречи строчками писем, целую в воздух, которым дышишь ты. Мысли твои, стройность корабельных сосен. Ты видишь четкие линии даже в размытом сюжете. Ты вычленяешь суть с проворностью анатома. Ты словоохотлива, как музейный работник. И столько знаешь теорем и теорий. А радость близости пугает тебя, как ожог. Как жаль, что так твоя неопознанность тебя пылится годами на одной из полок моего воображения. В череде потерь ставлю пробел. Стоп, машина. Колеса времени стоп. Осень, зима, смерть по темени. Уберите время на время. В небе летит самолет. Секунды множат годы, вычеркивая жизнь. Как ты там? Держись. Не роняй себя пеплом под ноги, полем постель, подушка облаком. Облокотись на меня, сотканный из тысяч надежд девственницы. Глотком сорокалетнего дална порта раскроешь себе доселе невиданные причалы и порты. Странные, дикие, невероятно сильные, как ты. Вчера, как и миллионы жизней назад, дышал океан, волну нагоняя на берег. Скалы, обласканные им в причудливых впадинах своих, хранят следы его проникновения. Припекает солнце в ноябре так, что можно сеять. Кто научил тебя, милая, не бояться верить? Вот оно, время, ликование трав с непривычным для нас названием. А вы теперь самый прочный сплав, его не нарушить пламенем. Как ты там, память моя? Держу тебя за рукава, запонки в лед. Медленно падает самолет. Ты никогда не любила август.
принадлежит к эпохе, заблудившейся в завтрашнем дне. Старый уставший клоун с блёстками на бороде, странник и странный прохожий с выжженным солнцем в сердце. Иду на себя не похоже, стуча каблуками скерцы. Мои бубенцы и свирели в траве саламандры бег, не громче весенней капели, не ярче, чем талый снег. Мои шаги к дому, подобью заброшенных птицами гнезд, где постель пеленальник причудливо детских грез, где стол, а с него глядит в окно сиротливое горло вдовы Клико.